Мене Григоровичу початок цього тижня, 20 травня, він власне в чим відзначився? Дуже багато разів впродовж дня повітряна тривога оголошувалася по всій території нашої країни у зв'язку із тим, що піднімалися в небо російські міги носії кінжалів, і під час одного. Однією із оголошених таких тривог була інформація про те, що цілих шість мігів перебувають у повітрі, і дуже велика ракетна загроза для всіх регіонів нашої держави. А потім стало відомо про те, що фальш ціль ворог запускав, але така концентрація в повітрі носіїв кінжалів чи свідчить про те, що зараз ворог може відпрацьовувати наступну потужну атаку по території України? Ну, дело в том, что им не надо, допустим, что-то еще -то готовить, если есть координаты целей, то они вводятся в ракету и дальше ракета уходит. То есть это вряд ли подготовка какой-то масштабной атаки, это скорее всего выполнение полетных заданий согласно курса боевой подготовки. Летчики должны летать не только на боевое применение. Проверяется проверяется техника пилотирования, очень много упражнений есть при проверке, есть тренировочные полеты, чисто тренировочные для налета, есть полеты, допустим, на облет техники, есть полеты, когда выполняют задачу на групповую слетанность, то есть очень много механизмов не боевого применения самолетов. Потому, скорее всего, мы были как раз свидетелями именно таких полетов, а 6 самолетов, это по большому счету три пары, которые могли выполнять задачу вот именно группового, групповой слетности. Хотя могли некоторые самолеты нести и в том числе те же кинжалы, и ими, ими работу. То есть несколько ударов уже было, мы их, по крайней мере, в информационном потоке Слышали. Подготовка к выполнению боевых задач, она немножко не так осуществляется. То есть это идет постановка задачи, предварительная подготовка а дальше. Просто выполнение задачи сразу, сходу. И там сильно тренироваться в этом, в этом не нужно, тем более для выполнения пуска тех же кинжалов миг 31 Это Саваслейка. Именно на этом аэродроме базируется этот пол. Роман а вот такие тренировочные полеты, они способствуют зношению безпосередньо самих носителей ракет, безпосередньо самих мигов? Ну, однозначно, дело в том, что любой полет минусует тот ресурс, летный ресурс узлов и агрегатов самолета. Может, не сам самолет, но узлы агрегаты, каждый узел агрегат. Там есть определенное число э, часов налета, который он может выполнить до замены, либо до ремонта, либо до определенного профилактических действий в технико-эксплуатационных частях. Поэтому потому однозначно ресурс уменьшается, но без этого не проходит, то есть без этого летная деятельность невозможна. Есть несколько десятков упражнений по курсу боевой подготовки, еще раз повторюсь, которые не связаны с боевым применением. Романа Григоровича, сьогодні 21 травня із неанонсованим візитом у Києві очільниця Мін... Міністерства закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок, і от під час зустрічі її із Дмитром Кулебою Кулеба сказав про те, що Україна зараз просить союзників допомогти в перехопленні ракет. І говорить він про те, що зараз немає аргументів проти, щоб союзники допомагали збивати ці російські ракети. В який спосіб це можливо, поки ми чекаємо на додаткові системи протиповітряної оборони та бойову авіацію, яка б у. Можливо, то, чтобы мы в полной мире справлялись с этим? Ну, это имеется в виду, закрыть небо своими средствами. Небо Украины своими средствами разного уровня это может быть. Это может быть зенитно-ракетные комплексы, которые расположены в Польше вдоль границы с Украиной или в Румынии вдоль границы с Украиной. Румынские, кстати, патриот, если его расположить на, Ду... на Дунае, он может доставать и прикрывать Одессу. То есть есть эти механизмы, причем и Молдову, и Одессу, часть в акватории Черного моря. Это только вот одна точка, не говоря уже, допустим, о польских патриотах, которые могут прикрыть запад нашей страны на глубину 100-150 километров. Это, это наземные средства. Есть авиационные компоненты, которые у наших партнеров хорошо развиты, и румынские, кстати, и польские авиационные подразделения, они также могут, самолеты могут выполнять боевые задачи, даже не заходя на не заходя в воздушное пространство Украины, дальности позволяют 100-150-180 километров, некоторые модификации тех же F-16, не говоря уже на более современных самолетах. То есть на глубину от 100 до 150 километров вдоль линии границ наши партнеры могли бы прикрыть наше воздушное пространство, прикрыть наземные объекты граждан Украины, мирное население. И, в принципе, это один из, это может быть таким первым этапом, если на, не, на этот этап пойдут, это может быть первым этапом для закрытия воздушного пространства полностью. Но тогда уже надо будет заводить те же «Патриоты» грубо или там какие-то зенитно-ракетные комплексы с расчетами стран НАТО на нашу территорию, залетать, допустим, натовским самолетом на нашу территорию, наше воздушное пространство и перекрывать по уже восточной границе, перекрывать воздушное пространство. Будет все зависеть от принятия решения. Кулеба в этом смысле прав. А надо это запрашивать постоянно на всех площадках, Сейчас это уже понятно, то есть и мы слышим некоторую риторику вплоть до того, что использовать западное оружие по российской территории, но ну, по крайней мере западные, НАТОвские части на нашей территории это уж точно можно использовать, а тем более для прикрытия мирного населения. Так как они сделали, мы это видели показательные, показательные выступления, можно так сказать, стран НАТО по прикрытию Израиля от иранской атаки, причем на те воздушных пространствах других государств Иордании, Ирака, Сирии. А зараз для того, щоб західні союзники України допомагали збивати ці російські ракети, це рішення потрібне колективне країн-членів Північно-Атлантичного альянсу? Чи в який спосіб це можливо? Тому що польська авіація під час останніх масованих ракетних атак по території України постійно піднімається в повітря, але власне, от збиття ракет, ми не бачили це, все залежить від... возможности и решительности тех правительств стран, которые могут использовать свою авиационную технику. Допустим, если это авиационная техника. Ничего не мешает, в принципе, французам с территории Румынии выполнять боевые задачи по прикрытию воздуха над Одессой, на юге нашей страны, вплоть до Херсона. То есть это авиационная компонента. Та же самая картина использу... могут использовать аэродромы и Польши, если это нужно. Это все будет зависеть от того, как сами... Реш... То есть от решительности настроя самих правительств. Вот если Франция может себе это позволить, ядерная держава с полным циклом производства военной техники – с, иностранными с иностранным легионом, который воюет уже сотни лет в других частях, еще и на других континентах. То есть это Франция себе может позволить. Если Польша это себе позволить не может по каким-то причинам, не Польша, а правительство польское, это другой уже вопрос. Тогда, допустим полякам будет намного проще не самим принимать решения, коллегиальное после после коллегиального принятия решения дать возможность расположить на своих аэродромах допустим, ту же французскую авиацию или там британскую, неважно. То есть все будет зависеть от возможностей каждого из правительств и, естественно, исходя из уже принятия решения в самих, в самих структурах, натовских структурах. Но ну, я так понимаю, что без согласования с натовскими механизмами вряд ли кто-то из стран-партнеров примет такое решение односок. Напередодні відбулося чергове засідання союзників України у форматі Рамштайн, і от голова об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів, генерал Чарльз Браун, повідомив, що Сполучені Штати наразі не збираються направляти своїх інструкторів в Україну для тренування українських військових. Він говорив про те, що до повномасштабного вторгнення інструктори зі США перебували в Україні. Зараз це не так, після закінчення війни. Очевидно, будет возможность такая, что эти инструкторы снова вернутся до Украину. Что сейчас унеможливляет присутствие инструкторов из Соединенных Штатов в Украине для того, чтобы они тренировали украинских -службовцев? Ну, С точки зрения геополитики это может быть и правильно. То есть для того, чтобы убрать красную тряпку расположения там, американских войск на нашей территории, может быть это и правильно, по крайней мере, и правильная риторика. Чарльз Браун, во-первых, это толковый летчик-инструктор F-16. Кстати, он базовый именно летчик-инструктор F-16. Это он сейчас руководит объединенным штабом. То есть он, он уже, можно сказать, из политической точки, геополитической точки зрения эти месседжи вбрасывает в информационное пространство, чтобы не дать россиянам механизма как-то давить на Соединенные Штаты или как-то этим бравировать, что на нашей территории там американские войска находятся. Европа, мы Европа, то есть на нашей территории оптимально на данный момент, исходя опять же геополитических некоторых моментов, расположение именно европейских инструкторов, балтийских стран, Балтии, польских, вплоть до Великобритании. То есть это будет такой оптимальный вариант на данный момент ну американцам в этом смысле виднее то есть у них есть свои э, взаимоотношения и э, определенные геополитические э, механизмы которые не задействуют на, дан, на данный момент Поэтому э, это надо с пониманием мы с пониманием к этому относимся большое спасибо кстати американским инструкторам они действительно были в течение там около 5-7 лет они были на, на нашей территории учили наших ребят э, воевать это особенно там были инструктора которые прошли не одну войну на, то есть э, и передали э, свое видение э, развития боевых действий ведения боевых действий и особенно э, при передаче э, той же техники да даже те же стингеры когда нам передавали и то это на передача шла и обучение шло как раз американскими инструкторами на наших полигонах потому здесь только с благодарностью можно относиться к этим действиям.